Пластилин размок. Надо его подсушить. Берем его сейчас и в одно специальное сушильное место кладем. И через буквально 15-20 минут он высыхает как следует. Хорошо? Смотри, держи пакет. Так, кладем его в пакет. Ребята, у вас чудесный получился вспыш. Он почти как настоящий. Он как настоящий почти. Ничего себе. Вообще супер. Это совсем настоящий. Лепили вот такого. Лепили вот такого, а получился замечательный вспыш. Лучше, чем то, Да, что было. только немножко подсушить надо, да, Тимошка? Так, теперь кладем его в специальное секретное место. Какое? Мы не можем показать его на камеру. Потом, когда будем reveal the secret. Он не голодный. Так, откуда достаем? Отсюда. Ага. Ты посмотри. Что, нахуй? Тимофей, ты динамику процесса гасишь. Иди сюда ко мне. Я не могу выпить как этой нитки. Ты размотался все 5 звонков? Ну давай, давай. Ну, аккуратно, только доставай. Он же еще не... Сломается еще. Да, он же на проволочках. Ну и что, каким он получился? О, ничего себе! Кто это, Тим? Вот так. Как это монстр трак? По-моему, это вспыш. Ну как он получился? Так он высох, без воды. Я же тебе сказал, нормальный получится. Это палка я просто. Это суперскорость. Так, набираем. Так ты их спустись вниз. Класс. Расскажите, что вы думаете о инновационном способе сушить пластилиновые игрушки? Я думаю, что из пластинов и без воды получится монстровые твари. Вот такие. Вы рекомендуете такой способ другим ребятам? Ну, я думаю, да.